Президент посетил территорию МВО и ПВО и осмотрел ход работ, отдельно отметив их скорость. Как рассказал глава столичной администрации Беслан Эшба, строительные работы действительно идут в очень быстром темпе. На данный момент проводится восстановительная работа второго корпуса санатория. Благоустраиваются отдельные сооружения на территории, которые долгие годы стояли в запустении. Такую скорость восстановительных работ, как на территориях бывших МВО, ПВО, вряд ли где мы наблюдаем. Да? Вот. Ребята молодцы, восстанавливается второй корпус. Вот. Отдельные здания, сооружения по территории, то есть обустраиваются, благоустраиваются. Мы сейчас ожидаем решения передачи нам набережной части в город. Тоже мы приступим к тому, что постоянно поддерживать порядок. То, что возрождаются такие хорошие объекты на территории города, мы только рады. Это и налогооблагаемая база, и дополнительные поступления в бюджет, и посещение туристов. Это дает свой мультипликативный эффект. Следующим объектом инспекции стал парк имени Тараса Шамба, более известный среди жителей города как парк «Сказка», восстановительные работы в котором завершены. Парки города, и вокруг вот это сделаем детской зоной, вот эти, так скажем, ростовые куклы поставить по вот этой части угла, где чтобы детки игрались, фотографировались. Да. Как тебя звать? Ранель. А как твоя фамилия? Привет. Лабя. Как? Лабя. Тебе нравится здесь? А что тебе понравилось? Мишка нравится, да? Мишка все нравится. Ну ты молодец. Здесь будет еще лучше, чем здесь. Будешь туда приходить в парке, гулять и заниматься спортом, да? Все работы в парке проводились за счет местного бюджета и обошлись городу в более 17 миллионов рублей. Пообещали президенту, что парк имени Тараса Ивановича Шамба, в народе его еще называют парк «Сказка», что мы завершим там восстановительные работы. Практически восстановительные работы завершены. Президент произвел инспекцию, посмотрел, остался доволен. Мы и сами довольны. Слышим отзывы от наших жителей. В принципе, людям нравится. Конечно же, там еще много чего надо будет сделать. Со стороны улицы Дбар, со стороны улицы Арзенба надо будет привести еще тротуарную часть в порядок. Высадить новые деревья там, где остались пустые места. Мы не ожидали, правда, столкнулись с тем, что нам пришлось порядка 1500 кубов земли довозить. Работы выполнены по большому счету, и к тому периоду, когда надо будет уже там посеять зеленую травку, это будет тоже сделано чуть попозже. Также в этом парке будет развернута еще карусель, это в следующем году. Думаю, что в первом квартале, наверное, мы успеем это сделать. Расставлены будут именно в этом уголочке, где мы подразумеваем детскую развлекательную историю. Там же будут расставлены детские игровые куклы ростовые. Президент также проинспектировал ход восстановительных работ моста по улице Аяйра, который ранее был в аварийном состоянии и нуждался в ремонте. Сейчас установили столбы, и ограждение также. На данном этапе все работы завершены, осталось установить перила. Мэр Сухума отметил, что несмотря на то, что средства на восстановление моста не были предусмотрены в этом году, необходимо было оперативно решить проблему, дабы избежать возможных рисков и последствий для жителей. Беслан Эшба также пообещал, что в первом квартале следующего года здесь будет отремонтировано дорожное полотно. Все силы бросили туда, и там нам обошелся чуть более 3 миллионов рублей. Мост восстановлен. Сейчас осталось сделать там перила и пешеходную часть, что могли где тоже проходить. Тоже считаю, что это очень важно было, потому что там густонаселенная история такая, там много людей живет, и они были очень обеспокоены этим мостом. Также я пообещал, что мы обязательно в следующем году, где-то в районе начала первого квартала, начнем там посмотрим, укладывать или асфальт, или бетонную дорогу. По завершении инспекции президент положительно оценил ход восстановительных и строительных работ в столице республики. Адица Сагария, Рада Чачава, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение.